Пятый канал представляет. Да, я уже на месте. Да, вижу красный флажок. Понял. Я уже спускаюсь. Твари! Мрази! Сволочи! Ну что ты смотришь на меня, рожа крокодилья? Выключи ее к чертовой матери! Да куда ты меня? Ну-ка уйди! Что здесь происходит? Я ему по-русски говорю, что ты творишь? Выключи эту чертову рамку. А он упирается. У него должностная инструкция. Не положено. Ну выключите, я вам все объясню. Проходите, объясняйте. У меня кардиостимулятор, он сломается. Давно поставили? 3 месяца назад. Ну, значит, у вас новый прибор. Металлодетектор на него не действует. Ну, если, конечно, вы не будете спать под рамкой. Я и без рамок вообще не сплю. Это не жизнь, а... Вам придется пройти личный досмотр. Прошу. Снимите, пожалуйста, куртку. Позвольте головной убор. Вы хорошо себя чувствуете? Меня хотят убить. Понятно. Андрей, отнеси, пожалуйста, куртку в гардероб. У меня вымогают 5 миллионов рублей.
и угрожают отключить кардиостимулятор, если я не заплачу. И это вас защитит? Вы что-нибудь слышали про экранирование? Ну так, в общих чертах. Так кто же вас шантажирует? Не знаю. Я вам даже не могу предъявить доказательства шантажа. Все чудесатие и чудесатие. Рассказывайте. 3 дня назад на светофоре к моей машине подъехала легковушка без номеров. И водитель показал мне записку с требованием денег. Как выглядел водитель? Обычный человек, в маске, ничего не видно, не знаю даже, мужчина это или женщина. А в записке что было написано? Я дословно не помню. Там было сказано о бизнесмене по имени Евгений Карлов. Он не заплатил и утонул на курорте. И вы решили заплатить? Нет. Послал его подальше. У меня такое чувство, что мы притягиваем сумасшедших. Это потому, что мы сами слишком нормальные. А какая связь? Банальная физика. Противоположности притягиваются. Если бы мы сами носили вот такие курточки, к нам бы приходили умиротворенные люди. То есть, выходит, либо ты сам поехал кукушкой, либо общаешься с поехавшими, да? У вас здесь другой планеты нет? У нас есть фото бизнесмена Евгения Карлова. И что с ним? Ты не поверишь, он действительно утонул на пляже в Таиланде. И у него тоже стоял кардиостимулятор. Ты сказал, что поверил сумасшедшему в шапочке из фольги? Я сказал, что тело утопленника так и не нашли. В ФЭС приходит специалист по системам безопасности Савелий Саморядов. Он рассказывает, что злоумышленники угрожают дистанционно отключить его кардиостимулятор, если он не заплатит 5 миллионов рублей. Правда, Савелий не может предоставить ни одного доказательства шантажа. Я навел справки об этом Карлове. Оказывается, что нам с ним ставил кардиостимулятор один и тот же доктор, Носов Дмитрий Борисович. Больше шантажист вас не тревожил? Через 2 дня после перекрестка прямо на стене моей квартиры написали, что еще один человек умер от остановки прибора. Проникли в квартиру? Нет, написали лазером, прямо через оконное стекло. Это не шантажисты. Это клуб веселых и находчивых какой-то. Это они находчивые. А я даже сразу и не сообразил, что надпись-то надо было сфотографировать. Вон, только отблески зеленого на телефоне остались. Ну это от чего угодно может быть. Я понимаю, вы мне не верите, но после этого у меня стало плохо сердцем. По-видимому, они все-таки нашли какой-то способ влиять на кардиостимулятор. Возможно, вы немного преувеличиваете опасность. Я сам уже 1000 лет занимаюсь системами безопасности. Но этот противник мне не по зубам, поэтому я и пришел к вам. Я не хочу умирать. Правильно называть его электрокардиостимулятор, сокращенно ЭКС. А один мой знакомый кардиохирург называл его кардосом или кардосиком, в зависимости от настроения. Короче, Склифосовский. В сердце есть своя электрическая система. Сигнал идет от предсердий к желудочкам, желудочки сжимаются, и что? Качает кровь, как насос. Ну а что, я в школе анатомию проходил. Комбинированное сокращение предсердий и желудочков и есть сердцебиение. Электрический сигнал начинается в группе клеток, называемых синусовый узел. Товарищ профессор, а можно сразу к прибору перейти? Ритмовыводители помещают рядом с пекторальной мышцей. Задача ЭКСа – поддержание или даже навязывание частоты сердечных сокращений пациенту. Зачем спросила? Пациенту, у которого сердце бьется редко, есть атриовентрикулярная блокада. Все, мне пора, у меня давление. Да, у меня поднялось. Подождите, я же только начал рассказывать. Так все понятно в общих чертах. Нет, правда, мы все поняли. Официальная версия смерти Карлова: не справился с отбойным течением, его утащило волной и все такое. Слышу в твоем голосе «но». Но родственники говорят, что он очень хорошо плавал. Должен был выплыть. И они считают, что кто-то отключил кардиостимулятор. Доктор Носов, это тот, который общий у Карлова с Саморядовым, говорит, что все это очень маловероятно. Кому говорит? Журналистам. А сейчас, наверное, еще и Данилову. Кардиостимуляторов великое множество. Есть продвинутые, заграничные. Информация с них поступает в госпиталь через спутник. Так а если связь от прибора
госпиталь, значит, получается, есть и обратная связь. Это не опасно? Ну, теоретически опасно, но на практике не зафиксировано ни одного подобного случая воздействия на людей. А если какая-нибудь мощная группа хакеров вскроет защиту, То могут послать такую команду, которая заставит сердце работать в таком режиме, что оно долго не выдержит. Но это на Западе. А у нас? А у нас сексы, они никак не связаны с врачом. В этом их слабость и преимущество. Взломать невозможно. Информацию с приборов проверяют раз в полгода во время профилактических исследований. То есть, в принципе, их тоже можно отключить? Ну, не было зафиксировано ни одного случая криминального отключения кардиостимуляторов. А случайно его вырубить можно? Ну, тоже нельзя. Там все-таки защита стоит. Пациентам с сексом нельзя проходить компьютерную и магнитно-резонансную томографию, и все. Да, у нас один деятель тоже боялся пройти через рамку металлоискателя. Ну, вообще разумная предосторожность. Как говорится, береженого Бог бережет. А так, нормальная жизнь. Хочешь – бегай, хочешь – плавай. Вот, кстати, я хотел спросить у вас про одного пловца. Скажите, у Евгения Карлова стоял наш кардиостимулятор? Естественно, я его сам ставил. Но вообще история с этим Карловым сильно раздута газетчиками. Кардиостимулятор можно отключить сильным электромагнитным импульсом. И как это сделать на пляже? Элементарно. Подгоняешь эсминец или подводную лодку и стреляешь из электромагнитной пушки по Карлову. И завязываешь всем глаза на пляж, чтобы никто это не увидел. Я думал выколоть. Ну, связать тоже можно. Ну, я понял. Короче, нереально. Кто-то воспользовался смертью Карлова, чтобы запугать этого дурачка. Кстати, на перекрестке, где якобы шантажировали Саморядова, нет камер наблюдения. По-моему, у него крыша поехала. Я так и знала, что вы назовете его сумасшедшим. Я ему говорила, не ходи, не ходи. Не за... Простите. А у вас есть доказательства угроз? А если тебе написали? Ты за все ответишь, гадина. Ты об этом пожалеешь, скотина, этого недостаточно? Савелий Андреевич нам ничего об этом не говорил. Так это не ему угрожали, это мне угрожали. Смотрите. Родители девочки, у которой я преподавала. Я вам говорила, что я занимаюсь репетиторством? Говорили. Так вот, родители Кристины Лысенковой не заплатили мне за 2 занятия. Я их предупредила. Дописала сообщение. 0 внимания, фунт презрения. Ну, честно говоря, так себе повод для разборок. Так нет, на этом не закончилось. Эта Кристина пришла ко мне. Так я ее даже на порог не пустила. А вечером ее нашли в полиции. И оказалось, что она ограбила какого-то приезжего. Очень неординарная барышня. Да. Куда пойдет девушка из приличной семьи, у которой отменили занятия по английскому? Домой? Скучный ты. Девушка пошла в кабак. Там она познакомилась с неким Демьяном Солдатовым и поехала к нему. Пожалуй, я действительно живу скучновато. Когда Демьян уснул, она вытащила у него деньги и сбежала. Дурында не знала, что Демьян еще в кафе. Позвонил с ее телефона себе на телефон. Зачем? Ну как зачем? Ему девушка понравилась. Хотел номер сохранить. Он же не рассчитывал на такое стремительное продолжение. Ну и камера. На подъезде? На аптеке, мимо которой они проходили. Девушка сказала, что он ее тащил к себе домой. А там снасильничал. А на видео они идут, улыбаются и так мило-мило общаются. Да хватит уже. Чего в наручниках-то обязательно? Ну, отпустите! А! Да все, больно же! Все!
отсюда! Хотелось бы прояснить, какое отношение репетитор имеет к загулу вашей дочери. Она ее подставила. Если бы эта чувырла нормально занималась с Кристиной, то моей девочке не лезли были вот эти всякие дурные мысли в ее голову. Наверное, в этом есть какая-то логика, но для меня это пока, увы, не очевидно. Можно это уже снять? Я больше не буду. Едем молча и благодарим Бога за то, что я не вывернула вам крыло. Отец гулящей Кристины и по совместительству муж буйной Валерии Вадим Лысенков работает в компании по организации праздников. Вероятно, его навыков хватит, чтобы лазерным проектором транслировать угрозы на стену дома. Угу. А еще у них дома есть принтер. Они могли на нем распечатать требования, которые показали Савелью. А могли не распечатывать и не транслировать. Самих требований-то никто не видел. В вашем компьютере найдены запросы по теме «Несет ли репетитор ответственность за школьника? Может ли репетитор выгнать ученика?» Да черт их поймет, там никто ничего не знает. Вы решили самостоятельно наказать Саморядовых? Что значит наказать? Ну, подумаешь, написала пару гадских слов там этим уродам. Ну что, они моральный ущерб понесли? Нет, ну я могу извиниться, если что. Простите меня, твари. Я передам. Спасибо. Галина Николаевна, во время шантажа на перекрестке телефон этой тетки был дома, а телефон ее мужа в офисе. Во время трансляции угроз лазером Лысенкова были дома. Я не поняла, это ты сейчас их оправдал или как? Я подвесил неопределенность. Они оба могли покинуть офис и квартиру, добраться до места шантажа и вернуться. Это ты следствие сейчас подвесил. Галина Николаевна, я сам подвесил, я сам и… Что? Расподвешу. Разгоню туман, так сказать, внесу ясность. Вноси скорее, пока окончательно в дебрях русского языка не запутался. Я выяснил, что погиб еще один пациент Дмитрия Носова. Георгий Константинович Ермаков. Разбился на машине. Он не просто разбился. У него на повороте отказала вся электроника. Ермаков не справился с управлением и вылетел в кювет. Подожди. Вроде бы ДТП не по нашей части, или я что-то пропустил? Я посмотрел его кардиостимулятор. До самой аварии у Ермакова сердце работало как пламенный мотор. А после? Кардиостимулятор отключился. У него микросхемы сгорели. Вместе с электроникой автомобиля? Да. Все вырубили одним электромагнитным импульсом. А что было целью? Машина или кардиостимулятор? Да кто ж его знает? Где работал этот Ермаков? Начальником отдела на фирме, у которой сеть автозаправок по всей стране. За 3 недели до смерти он написал заявление в полицию о незаконном проникновении в дом. И кто же к нему проник? Чесноков Кирилл Игоревич. Жулик? Автоэлектрик. Сидит? Под подпиской. Какие вольные нравы у них в Циолковске. Жуликов выпускают под подписку. Да подождите, вы все не так поняли. Можете послушать. Меня пригласила дочь Георгия Константиновича. Руки на капот. Как зовут? Кирилл. Необычное имя для дочки. Да меня Кирилл зовут, а дочь Полина. Ну хорошо, что не наоборот. Так ты от большой любви замочил его? Чего такое говорить? Не делал я этого. Меня пригласила Полина к себе домой. Георгий Константинович уехал в командировку. Потом она пошла в магазин. Зачем? Я не знаю, за продуктами, наверное, я что, слежу, что ли? Потом Георгий Константинович вернулся раньше срока на 2 дня. Так надо было в шкафу прятаться, как все любовники делают. Я хотел объяснить все Георгию Константиновичу, но он даже слушать не стал. Сразу ментов вызвал. Я им объясняю, но и они тоже меня сразу… Я хотела у тебя спросить, можно ли на коленке создать такой прибор, который способен уничтожить всю электронику? Вопрос мощности, но так без вопросов. А ты с какой целью интересуешься? Вот, нашла у Кирилла Чеснокова. Да тут просто набор юного лудита. Юного куда идти? Лудиты. Это пацаны из позапрошлого века. Они машины на заводах ломали. А зачем? Ну, считали, что машины отберут у них работу. Ну, Георгий Константинович, мягко говоря, не любил меня. А чем же ты ему так насолил?
Ну, типа, не подхожу я его дочери. Рылом там не вышел, семья не та, денег не зарабатывал. Ну, все в этом духе. Понятно. Ну, если тебя случайно не посадят, ты сможешь выпустить книжку «1001 мотив убить отца своей девушки». Да не убивал я его, я помириться хотел наоборот. Даже ему вискарь за 30 штук купил. И где тот вискарь? Выпил. Ну, я сам выпил. Ну, когда Георгий Константинович коньяки отбросил, и так вы поняли. Электрошокер на 3 киловатта. Это источник энергии. Магнетроны от микроволновки. Генератор высокочастотных волн. И конденсатор на 300 микрофарад. Не думаю, что у лудитов из 19 века были такие приблуды. Прогресс не стоит на месте. В общем, разряд от шокера идет на конденсаторы, а от них на магнетроны. Магнетроны выдают короткие мощные волны, которые вырубят нафиг всю электрику. Жесть. Точно. А еще нужна жестяная банка, которая направит эти волны по нужному адресу. Вот тебе и магнетронная пушка из и палок. Мне магнетроны для мирных целей нужны. Я чиню микроволновки путем технического каннибализма. Так ты еще людей ешь. Ты прям человек-праздник. Я завидую твоим близким. Технический каннибализм – это когда одну запчасть прибора снимаю, чтобы починить другой. Тем самым техника сама себя ест, а я просто помогаю. Да знаю я. Ты, Кулибин, скажи мне, где ты был, когда Ермакова убили? Ну как где? Дома. Печь чинил. Кто-то может это подтвердить? Печь. В ФЭС обращается Савелий Саморядов. Кто-то угрожает дистанционно отключить ему кардиостимулятор, если Савелий не заплатит 5 миллионов рублей. Следствие выясняет, что от остановки кардиостимулятора умер сосед Савелия по палате Георгий Ермаков. В убийстве подозревается приятель дочери Ермакова, автоэлектрик Кирилл Чесноков. Во время убийства Ермакова телефон Кирилла Чеснокова был дома. А во время запугивания Савелия Саморядова Чесноков был на работе. Свидетели или камеры? И то, и другое. А у мужа и жены Лысенковых на время убийства Ермакова алиби стопроцентное. Они были в школе у дочери. Может, они договорились? Один шантажирует, другие убивают. Ну тогда они, получается, супершпионы какие-то. Конспирация класса премиум. Никогда не созванивались, телефоны их не пересекались. Расподвесил. Если совместить показания кардиостимулятора Ермакова с перемещением его телефона, то не видно никакого шантажа. То есть во время движения у него не поднимался пульс? Поднимался, конечно, но как обычно. А вот такого меня скоро убьют, я здесь не вижу. Либо Ермаков совершенно равнодушно отнесся к угрозе шантажу, хотя вообще-то так не бывает. Либо его все-таки убил недозять электрика. Я после прошлого разговора прошерстил интернет. Какие-то исследователи информационной безопасности смогли взломать всего один кардиостимулятор. Что, воздействует дистанционно? Ага, например, незаметно для врача изменять информацию о сердцебиении. А как они взломали? Я не совсем понял, но уязвимость была в том, что обновления программного обеспечения передавались по незащищенному протоколу, и там не было защиты цифровой подписью. Ясно. Похоже, жизни Савелия Саморядова ничего не угрожает. Я думаю, что самого шантажа и не было. Никто, кроме него, ничего не видел и не слышал. Зачем он тогда к нам пришел? Может, проспорил? Не поняла. Ну, например, в карты. Что будет ходить неделю в шапочке из фольги. Придет в ней в полицию, и ему ничего не будет. Галина Николаевна? Пришел подвесить неопределенности? Можно и так сказать. Я обзванивал пациентов доктора Носова. Оказывается, один из его пациентов уехал из страны. Это как-то связано с расследованием? Скорее всего. Пациента зовут Рыжков Виктор Николаевич. Я с ним связался. Он сказал, что ему угрожали так же, как и Саморядову. Виктор, расскажите, пожалуйста, что произошло? Я остановился на светофоре. Слева от меня вдруг резко затормозила машина с грязными номерами. Вы не могли бы описать водителя? Нет, он был в маске. Он показал мне записку, напечатанную большими буквами. А почему большими? Очевидно, потому что у меня плохое зрение. Злодей, видимо, знал об этом.
Я навел справки об этом Карле. Ну, действительно утонул. Ну, утонул, ну и бог с ним. А нам один доктор кардиостимулятор ставил. Вот тут я задумался. Решили откупиться? Не сразу. Через несколько дней мне на стене дома лазером записку написали. Георгий Ермаков не заплатил. А Жоры я вообще в одной палате лежал. А вы выяснили, что с ним произошло? Я позвонил ему домой. Трубку взяла его дочка. Сказала, папа умер. Сердце остановилось. Ну, я тут дал отмашку. Заплачу. Как вы связывались с вымогателем? Я мелом нарисовал крест на двери подъезда. После этого мне позвонили и сказали засунуть деньги в бутылку и отвезти на водохранилище. Да, я уже на месте. Красный флажок видишь? Да, вижу красный флажок. Подойдешь к флажку, там прорубь. Бросишь туда бутылку. Понял? Понял. Твари! Мрази! Сволочи! Я хотел грохнуть этого гада! Ну, наверное, никого не попал. И что, тогда решили бежать? Вы не понимаете, у них неограниченные технические возможности. Они могут все. Да, но вы же заплатили. А что им мешает еще раз взять мои деньги? После того, как я бровь пострелял. В смысле? Вы думаете, я не понимаю, как я выглядел? Какой-то дурачок бегает вокруг проруби и стреляет в лед. А что мне делать, когда у меня закончатся деньги? А почему вы в полицию не пошли? Во-первых, у них повсюду связи, понимаете? А во-вторых, у меня нет никаких доказательств. Да кто мне поверит в такой шантаж? Я пробил перемещение мобильного телефона Виктора Рыжкова. Вот он поехал из дома и приехал на водохранилище. Ты хочешь сказать, что он говорит правду? Перемещение соответствует рассказу. К тому же, я пробил еще и телефон, по которому ему звонили. Анонимный, конечно. Было бы странно, что такие продуманные злодеи так просто прокололись. Он, конечно, анонимный, но рядом же есть и другие телефоны в СОТе с анонимным. Саморядова Марина Сергеевна. Жена Савелия Саморядова? Она самая. Каждый раз, когда анонимный телефон звонил Рыжкову, телефон Марины Сергеевны оказывался рядом с вымогателем. Я обратился к вам за помощью, чтобы вы обыскивали мой дом? Вы говорили, что мы безответственно относимся к вашим словам. Теперь вы видите, мы максимально серьезны. Я вижу, что вы пришли разрушить мою семью. Марин, что это? Не знаю. Что вообще происходит? Слушай, вообще-то это ты их сюда пригласил. Я вот об этом. Откуда это? Для кого, а? Это у них спроси. Идиот. Нет, подожди, я Тихо. Давайте успокоимся и не будем устраивать скандалы при обыске. Степа, тут что-то есть. Чего себе? А мне одной кажется, что раньше эти купюры были свернуты в трубочку. Марина Сергеевна, ну, это придется объяснить. Я не знаю, откуда эти деньги. Зато, кажется, я догадалась. Во время передачи купюры в таком виде засовывали в бутылку. Ах ты дрянь такая. Мерзавка. Такая сложная комбинация, а попалась на телефоне. Она обыкновенный преступник, а не агент 007. Даю руку на отсечение, ее подставили. Ага. И деньги подбросили? А там нет ее отпечатков, только пальцы Рыжкова.
Я тебя за язык не тянул. Ее пальчики есть вот на этой купюре и вот на этой купюре. Не может быть. Так. Что ты там давал на отсечение? Мама! Руки давай! Господи, Рогозина! А что здесь происходит? Галина Николаевна, я вас как раз искал. Вот с этим вот ножом? Да не, это просто так, к слову пришлось. Я вас на минуточку отвлеку. Моя рука. В мобильном телефоне Марины Саморядовой я нашел удаленную переписку. Саморядова переписывалась с мужниным доктором Дмитрием Носовым. О чем они общались? Основные темы их интимные встречи, мужские достоинства Савелия Андреевича. Первые оцениваются положительно, вторые, ну, скептически. Любовники, значит. Угу. Смотрите, сначала они как бы в шутку обсуждали, что Савелия можно было бы и не лечить, исходя из предыдущих сообщений. Я поняла. А в конце разговор свелся к тому, что кардиостимулятор Савелия может внезапно остановиться от внешнего воздействия и причин не найти. Но это еще не все, Галина Николаевна. Галина Николаевна, вот фотографии доктора Носова с его страничкой в социальной сети. Видите, занимался подводным плаванием. Он мог забрать деньги с водохранилища. Где он был во время передачи денег? Телефон был дома, в полном одиночестве. Алиби нет. Ясно. У меня к тебе один вопрос. Ты там Ломова собирался убить? Да как можно, Галина Николаевна? Только руку отсечь. Но он сам предложил. Ну, это в корне меняет дело. Ты свободен, пока Ломову руку не отрубил. На фасаде вашей больницы написано: «Мы желаем вам крепкого здоровья». Говорят, вы помогали устанавливать. Ой, я когда-то дискотеки проводил. Электрика всякая, свет, спецэффекты. В вашем рабочем компьютере найден запрос на тему дистанционное отключение кардиостимуляторов. Ну, когда Карлов утонул, мне разные СМИ звонили и просили консультацию. Я в этой теме как-то не очень. Ну вот, не хотелось выглядеть профаном просто. Когда вы с Мариной обсуждали в переписке возможность отключения прибора, вы были достаточно компетентны. Ну, это было чисто теоретически. Наш роман с Дмитрием Борисовичем начался, когда Савелия положили в больницу. Дима был очень красивым и обходительным. Здоровым, главное. Это тоже. Когда Савелия выписали, мы продолжили наше общение. Савелий Андреевич знал о вашей связи? Нет, что вы. Почему вы не развелись с мужем? Зачем планировали убийство? Я ничего не планировала. Абонент Марина. А если шокером по эксу шарахнуть? Дмитрий. Главное, чтобы ожогов не осталось. Марина. А его точно вырубит? Дмитрий, надо попробовать. Ваша переписка? Это шутка. Это все несерьезно. Все эти вымогательства придумала Марина, чтобы скрыть убийство мужа. Первые подозрения всегда ложатся на жену. Угу. Марине с доктором даже пришлось убить одного из соседей Савелия по палате, Георгия Ермакова. Его тоже шантажировали? Вряд ли. Он должен был просто стать примером дистанционного отключения кардиостимулятора. А тот, который в Таиланде утонул? Ну, его смертью просто воспользовались. А может, он и натолкнул жену с доктором на мысль об убийстве. Я дико извиняюсь, но мне очень нужен вот этот человек. Данилов свободный эльф. Может идти куда хочет. Да, он точно хочет со мной пойти, я по глазам вижу. Пойдем. Эльф? Я долго мучился, пытался понять, как отключили электронику в машине Ермакова вместе с его кардиостимулятором. Так а разве не дозять... Я про техническую сторону. Если отключили из попутной машины, то почему не остановилась машина нападавших?
Так, может, на дороге что-нибудь стояло? Ну, ящик с прибором или еще что-нибудь? Я нашел машины, которые ехали рядом с Ермаковым. Даже одну с регистратором. За 20 секунд до аварии там ничего не было. Получается, устройство, пославшее электромагнитный импульс, находилось в машине Ермакова? Получается. Но только в машине никаких посторонних приборов не нашли. Свидетели, которые вытаскивали Ермакова из машины, говорят, что их было 4. Зачем они вообще его вытаскивали? Боялись, что машина загорится. Так вот, на месте ДТП было всего 3 телефона. Ну, 3 плюс Ермаковский. У одного из них совершенно случайно не оказалось телефона? Получается, что один из добровольных спасателей оказался вовсе не спасателем, а совершенно наоборот. И под шумок вытащил из машины уничтожитель электроники. Скорее всего, это был прибор с дистанционным управлением. На одежде убитого я нашел множество эпителиальных клеток его спасателей, волосы и все такое прочее. Я список всех улик прочел до половины. Нашел что-нибудь интересное? Конечно. Один комплект эпителиальных клеток и ресница принадлежат Савелию Саморядову. Это он убил Ермакова. Галина Николаевна, свидетели условно опознали в Саморядове 4-го спасателя. Почему условно? Было достаточно темно, он был в гриме, а они занимались спасением Ермакова. Савелий Андреевич, в багажнике вашей машины обнаружены следы воды из водохранилища. Очевидно, вы здесь перевозили акваланг и костюм для подводного плавания. Когда я вернулся из больницы, я заметил, что поведение моей жены сильно изменилось. С моим выздоровлением это не было связано. Какого рода изменения? Во время звонков она стала уходить в другую комнату. У нее появилось новое белье. Конечно, не для меня. Я влез в ее телефон и… Нашли переписку с доктором? Да. Они собирались меня убить. Я решил сыграть на опережение и отправить обоих в тюрьму. Тут очень кстати утонул этот мужик в Таиланде. Карлов? Да. Его смерть, а главное обсуждение, подало мне отличную идею. Дистанционное отключение кардиостимулятора. Я разыграл шантаж Рыжкова, убил Ермакова и пришел к вам в шапочке из фольги.